Господа, позвольте задать вам один честный вопрос. Почему так бывает, что вокруг женщины множество мужчин, уверенных, разговорчивых, настойчивых, а она не может выбросить из головы того единственного, который почти ничего не говорит? Это не о деньгах, не о внешности и даже не о красивых словах. Все дело в том, что она чувствует рядом с ним. Запомните, секрет незабываемого воздействия на женщину не в громких фразах, а в том, как вы к ней прикасаетесь, осторожно, искренне, по-настоящему. Добро пожаловать снова на канал. Сегодня мы поговорим о том, что многие мужчины упускают из вида: 7 прикосновений, которые способны влюбить женщину, даже если она пытается этому сопротивляться. Да, звучит спорно. Да, кто-то скажет, что это невозможно. Но позвольте мне открыть вам одну истину. Женщины влюбляются не логически, они. Женщина влюбляется не логикой, она влюбляется эмоционально. И прикосновение — это самый короткий путь к ее эмоциям. Главная ошибка многих мужчин — думать, что привлечь можно постоянным вниманием, подарками или бесконечными попытками быть рядом. На самом деле это часто давит, утомляет и отталкивает. Подлинное желание появляется не от подарков. Оно появляется от ощущений. От того, как ты прикасаешься, как твое молчаливое присутствие обволакивает ее сильнее любых слов. Как легкое, почти невесомое касание говорит больше, чем часовой разговор. Это не случайные жесты, это осознанные, точные, психологически выверенные действия. Когда ты понимаешь их и применяешь правильно, ты проходишь сквозь ее защитные стены и создаешь связь, от которой она уже не сможет просто отмахнуться. Рационально убежать. Она может даже не. Она может не до конца понимать, почему это чувство возникает, но чувствовать будет глубоко, почти неконтролируемо. Так что оставайся здесь, потому что прямо сейчас я раскрою тебе 7 прикосновений, которые навсегда изменят то, как женщины реагируют на тебя. Первое. Нежное прикосновение к лицу. Есть причина, почему лицо считается одной из самых интимных зон. Подумай сам, именно на лицо люди смотрят, когда пытаются прочитать твои эмоции, понять твои мысли, почувствовать, кто ты. У женщины все так же. Ее лицо — это и ее защита, и ее уязвимость одновременно. И именно поэтому легкое, аккуратное прикосновение к ее щеке или линии подбородка способно вызвать эмоции, которые она не захочет показывать, но уже не сможет отрицать. Такое прикосновение не давит, оно открывает. Не требует, а приглашает. Не объясняет, а чувствует. Большинство мужчин недооценивают силу этого момента, этого. Они думают, что многие думают, что прикосновение к лицу женщины — это сцена из фильма, момент перед поцелуем. Но в реальности этот жест несет куда больше смысла, чем кажется на первый взгляд. Мужчина, который уверенно, но мягко кладет руку на щеку, линию подбородка или к ее челюсти, посылает сигнал, который невозможно пропустить. В одном движении сочетаются контроль, близость и нежность, и именно это производит впечатление, которое остается в памяти. Вот в чем психология момента. Женщины всегда считывают смысл прикосновений. Прикосновение к руке или плечу она может воспринять как случайное. Но когда твоя рука касается ее лица, ты входишь в зону, куда большинство мужчин даже не решаются приблизиться. Это пространство, где она уже не просто видит тебя, она чувствует тебя. Большинство мужчин даже не осмеливаются зайти так далеко. Это ее самое личное пространство. И тот факт, что ты подходишь к нему уверенно и спокойно, показывает уровень внутренней силы, который встречается нечасто. В то же время мягкость твоего прикосновения демонстрирует контроль над этой силой. Рядом с тобой можно чувствовать себя спокойно, защищенно и легко. И вот этот баланс, уверенность без давления, близость без навязывания, сила в сочетании с нежностью, способен разбудить ее эмоции глубже, чем слово. Но главный секрет — тонкость момента. Это никогда не должно быть резко или внезапно. Не случайно и не грубо. Момент.
Вот что создает магию. Может быть, она смеется, и ты аккуратно убираешь прядь волос с ее щеки. Может быть, между вами повисла тишина, и ее взгляд задержался на тебе чуть дольше обычного. Тогда ты мягко касаешься линии ее челюсти, как будто отмечая этот миг. Это не действие ради жеста. Это жест, который говорит больше, чем слово. Того, как говорить. Может быть, она. Она наклоняется ближе, и в этот момент твой большой палец мягко скользит по ее скуле, будто ты запоминаешь ее черты, как что-то ценное. Каждый такой штрих заставляет ее чувствовать себя замеченной, выбранной, значимой. В этом прикосновении есть сила, которая выходит за пределы логики. Она может спорить с твоими словами, может сомневаться в твоих комплиментах, может пытаться анализировать твои намерения. Но она не сможет игнорировать ту волну эмоций, которая поднимается внутри, когда твоя рука касается ее лица. Это чувство остается. Через часы, когда она останется одна, она все еще будет помнить, как это было, как тепло твоей ладони заставило ее сердце биться иначе. Она будет мысленно возвращаться к этому моменту, не отдавая себе отчета, почему он так цепляет. Господа, прикосновение к лицу — это не про физический жест. Это не про соблазнение в грубом смысле. Это про искру эмоциональной близости, которая остается внутри и продолжает гореть. Когда ты владеешь этим прикосновением, ты перестаешь быть просто мужчиной, с которым она разговаривает. Ты становишься мужчиной, которого она ощущает. И как только она начинает тебя чувствовать, глубоко, не словами, а кожей, отрицать влечение становится трудно, даже если она пытается. Нижней части спины. Давайте разберемся. Нижняя часть спины – одна из самых чувствительных и при этом самых недооцененных зон. Да, она может быть эрогенной. Но еще важнее другое. Это место, где прикосновение ощущается как знак поддержки, ведения и защиты. Когда твоя рука мягко лежит там, ты передаешь не словами, а ощущением. Я рядом. Ты в безопасности. Я веду, не давлю. Женщина инстинктивно откликается на такое чувство. Это глубинная, почти первобытная реакция почувствовать опору. В мире, где одни мужчины давят слишком сильно, а другие исчезают слишком быстро, прикосновение к нижней части спины создает идеальный баланс. Не агрессия и не слабость, а уверенность, которой можно доверять. Представь момент. Вы входите вместе в помещение. Легкое движение, и твоя рука направляет ее через толпу. Не удерживает и не толкает, ведет. И в этот короткий миг она ощущает, рядом тот, на кого можно опереться. Она чувствует, что в воздухе что-то меняется. Ты не толкаешь ее, не держишь слишком крепко, не цепляешься. Ты просто направляешь уверенно, спокойно, с внутренним достоинством. Ее тело само считывает это как сигнал мужского лидерства, не давления, а присутствия. Она не будет останавливаться и анализировать, почему это ощущается так правильно. Она просто почувствует. И вот здесь многие мужчины совершают ошибку. Женщинам хочется чувствовать защиту, но не контроль. Силу, но не лишение свободы. Поддержку, но без удушающей опеки. Именно поэтому это прикосновение работает. Оно не захватывает, оно держит. Не давит, а успокаивает. Не требует, а создает доверие. И чувство спокойствия – один из самых быстрых путей к глубокому влечению. Это один из самых быстрых способов помочь ей расслабиться рядом с тобой эмоционально. Но здесь важно помнить, момент и контекст имеют значение. Ты не кладешь руку на ее нижнюю часть спины без причины. Это должно возникать естественно. Может быть, вы переходите улицу, и твоя рука касается ее спины, удерживая, пока мимо проезжает машина. Может быть, вы входите в помещение, полное людей, и ты направляешь ее сквозь шум и толпу. Или ты наклоняешься ближе, чтобы сказать ей что-то тихо, и рука сама находит это место, словно закрепляя вас в одно мгновение.
Господа, вот главный секрет. Женщины влюбляются не в ваши слова, а в моменты, когда они чувствуют, что рядом с вами можно быть собой. Когда ваше прикосновение говорит «Я рядом», «Я здесь», тебе не о чем беспокоиться. Твое присутствие берет контроль тонко и защитно. Жест «рука» на нижней части спины — это момент, когда она ощущает себя ведомой, заботимой, глубоко связанной с тобой, без единого слова. И поверь, это останется в ее памяти. Позже, вспоминая ту ночь, она вряд ли вспомнит каждую шутку или рассказанную историю. То, что останется, это ощущение естественности, с которым она шла рядом с тобой. То, как безопасно и спокойно она чувствовала себя в твоем присутствии. И как ее сердце невольно ускоряло ритм в этих мгновениях. Овладей этим искусством, и ты поймешь, почему некоторые мужчины становятся незабываемыми с первого прикосновения. Прикосновение руки. Все мужчины знают. Многие думают, что держать женщину за руку — это просто физический жест. Но мало кто понимает искусство подготовки к этому моменту. Вот где вступает в игру тонкое прикосновение к руке. Это один из самых недооцененных способов контакта, но если сделать все правильно, эмоции женщины переполнят ее почти незаметно для нее самой. Подумай, держаться за руки — это публичное заявление, знак близости и интимности. Но перед этим моментом самое легкое, почти невесомое касание ее пальцев твоими может оказать большее влияние, чем просто переплетение рук. Почему? Потому что предвкушение создает больше эмоций, чем сам момент. Легкое прикосновение к ее руке пробуждает ее чувства, разжигает любопытство и заставляет задумываться о твоих намерениях. И все это без единого слова. Слова. Вот как это работает. Они идут. Вы идете рядом, смеетесь или погружены в разговор. Вместо того, чтобы сразу хватать ее за руку, позволь своим пальцам легко коснуться ее пальцев на мгновение. Затем отстранись. И повтори это снова, естественно, словно это произошло случайно. Сначала она может даже не осознавать происходящего, но ее тело замечает все. Нервы напрягаются, сердце начинает биться быстрее, и тонкое напряжение начинает расти. Это притяжение, и ты создал его всего одним касанием. Красота этого прикосновения в его тонкости. Ты не навязываешься, ты не требуешь близости. Ты лишь сеешь в ее уме мысль, физическая связь возможна, может быть, чуть позже, но она уже ощущает ее потенциал. Даже неизбежно. Тайна держит ее. Женщины любят чувствовать себя выбранными, но им также нравится легкая неопределенность. Он снова коснется меня. Этот маленький вопрос создает пространство, где притяжение может расти. Вот ключевой урок. Тонкое прикосновение к руке — это не про скрытность, это про чтение момента. Если она наклоняется к тебе, если ее рука остается рядом с твоей, если она не отступает, это зеленый свет. Со временем легкое прикосновение может перерасти в полное взятие ее руки, и к тому моменту она уже будет погружена в близость, потому что ты постепенно создавал это чувство, шаг за шагом, тонко и естественно. Постепенно. Но если она отступает, не дави на нее, сохраняй терпение. Истинная уверенность проявляется в том, что не нужно спешить. Господа, поймите это. Женщины часто влюбляются не в очевидные моменты, а в то, как они себя чувствуют в промежуточных, едва заметных ситуациях. Любой может просто взять ее за руку, но не каждый мужчина умеет создать искру, которая предшествует этому прикосновению. Тонкое касание, как трейлер перед фильмом. Оно возбуждает, провоцирует, оставляет ее жаждущей большего. И вот самое важное, она это запомнит. То маленькое касание пальцев будет возвращаться в ее мыслях еще долго после свидания. Она может даже не понять, почему это ощущалось так электрично. Но это чувство останется, и она будет хотеть его снова. Именно так тонкое прикосновение к руке связывает ее эмоции с тобой.
Иногда самые маленькие жесты создают самый сильный эффект. Четвертое. Интимная ласка волос. Если ты когда-либо был в отношениях или даже просто испытывал сильное влечение к женщине, ты знаешь это чувство. Есть что-то почти магическое в том, когда ты касаешься ее волос. Женщины гордятся своими волосами, оберегают их, видят в них отражение своей красоты. И когда ты, как мужчина, нежно проводишь пальцами по ее волосам или слегка играешь с ними, ты создаешь глубокую эмоциональную связь, гораздо сильнее, чем можно представить. Давай представим это на практике. Пара сидит на диване после долгого дня. Он не говорит много, и это не нужно. Она кладет голову ему на грудь, а его рука, естественно, скользит по ее волосам. Может быть, он мягко убирает прядь волос с ее лица. Может быть, нежно проводит пальцами по затылку, пока говорит. Для кого-то это просто жест, но для нее это весь мир. Этот маленький акт говорит: ты здесь в безопасности, ты любима, твое место рядом со мной. Один мой друг рассказал, как он понял силу этого. Когда они только начали встречаться, он, естественно, провел пальцами по ее волосам, пока они смотрели фильм. Она на мгновение замерла, наклонилась к нему и потом призналась, что почувствовала что-то изменившееся в тот вечер. Это не была страсть. Это была интимность. Это касание дало ей ощущение, что она может расслабиться с ним так, как слова никогда бы не смогли. Вот почему это так мощно. Волосы — это глубоко личное. Женщины не позволяют каждому играть с ними. Когда ты бережно ласкаешь ее волосы, ты создаешь чувство доверия и близости, которое остается надолго.